В нашей предыдущей серии Рику Хантеру и его друзьям удалось совершить побег с главного корабля противника. Несмотря на потерю видеопленки, Рику, Лисе и Бену удалось захватить боевую платформу Зентреди и вырваться на свободу. Оказавшись в открытом космосе, они были случайно обнаружены разведывательным дозором из крепости. Переживая радость недавних побед, корабль приближается к Земле. Здорово. Мы когда-нибудь вернемся на Землю, а? Спроси об этом Зентреде, которые нас окружили. Посмотри, где они. Они еще там? Тогда никаких разговоров о Земле, ясно? Так точно. Нам пора браться за дело. Мы не можем оставаться в такой одежде, они сразу поймут, кто мы такие. Где ты хочешь провести вечер, Сэмми? Мне все равно, лишь бы сбросить эту форму. У меня такое же чувство. Что это значит? Наверное, эти микронианцы обладают какой-то неизвестной силой. Давайте. Другая одежда. Все ясно. Они всегда переодеваются перед новым делом. Невероятно. Что это значит? Они переодеваются вон там. Значит, у нас будут маскировочные костюмы. Что это? Это какая-то странная униформа, но больше ничего на меня не лезет. Что скажешь? Ты просто красавец, Брон. За дело! Пожалуйста, продолжайте, мисс Хейс. По-вашему, у них столько кораблей? Да, сэр. Возможно, даже больше. А вы что скажете? Да, сэр, именно так. На основании вашего рапорта компьютеры выдают цифру от 4 до 5 миллионов кораблей. Это просто смешно. Капитан. Джентльмены, дайте ей закончить рапорт. В плену мы обратили внимание на то, что пришельцы абсолютно лишены человеческих чувств. Их с детства готовят только к войне. Их общество представляет собой военную организацию. Похоже, что они искусственно увеличили свой рост и силу путем генетических операций. Кроме того, они способны повернуть этот процесс вспять. Мы слышали, как они упоминали о какой-то протокультуре. Вы просто фантазируете. А там не было маленьких зеленых человечков? Тем, кто прошел через такое, не свойственно легкомыслие. Что такое протокультура? Это как-то связано с роботеком. Я не знаю, но они считают протокультуру высшим уровнем развития науки. Это значит, мы обладаем важнейшими секретами. Мне этого не понять. Тихо! Возможно, в этом все дело. Пришельцы не просто так не желают оставить нас в покое. Мы не до конца изучили возможности нашей крепости. Командор, у вас все? Да, сэр. Они что, не верят нам? Что ж тогда у тебя такой грустный вид? Вы на самом деле верите этим басням? Как бы там ни было, эту информацию надо немедленно передать на Землю. Я прямо сейчас отправлю шифровку. Надо подождать. Мы должны прорвать заслон противника. У нас ничего не выйдет. При нашей скорости мы будем на Земле через 2 дня. И они должны получить информацию. И что же дальше? Дальше мы будем отдыхать и ожидать новые приказания майстров. Вы хотите сказать, что мы... Вам придется остаться на борту. Вы заслужили отдых. Вы свободны. Наслаждайтесь отдыхом. Минуточку, Лиса. Да, капитан. Я лично не сомневаюсь в точности твоего рапорта, однако... Благодарю, капитан. Я знала, что вы доверяете нам. Спасибо. Я рад, что ты все поняла. По мне лучше война, чем эта показуха. Они только делают, что им положено.
На их месте я бы сделал то же самое. Конечно. Они бы поступили точно так же, как мы. Это так, нет худа без добра. Нас повысили в звании. Дома нас встретят как героев, поэтому есть повод немного расслабиться. Нельзя расслабиться у зубного врача. Я просто не знаю, с чего начинать. Нам нужно присмотреться к их привычкам. Давайте понаблюдаем за ними, пока не поймем, что к чему. Интересно, для чего служат эти индикаторы? Это какая-нибудь страшная штука. Здесь происходит что-то странное, только я не могу понять, что именно. Я тоже обратил внимание. Похоже, мы теряем равновесие. Берегись! Это их войны! Брон, ты ранен? Нет. Они что-то заподозрили. Может быть, мы не так носим их униформу? Не вижу в этом никакой разницы. Я тоже так считаю. Только жаль, что я не выбрал такую одежду, как у вас. У меня мерзнут ноги. Точно! Ты же надел женский мундир! Быстрее! В укрытие! Извините, мадам, женский туалет вон там. Эти микронянцы воинственный народ. Макс, я думал, мы просто отдохнем. Что такое? Тебе не хочется быть героем? Выражайся проще. Вот они, наши храбрецы, которым чудом удалось вырваться из вражеских когтей. Командор Лиса Хэвис, наша первая космическая героиня. Старший лейтенант Рик Хантер, наш прославленный молодой летчик. И их бесстрашные боевые товарищи Макс Стирлинг и Бен Диксон. Поприветствуйте их! У нас есть для вас одна новость. Наших героев будет поздравлять сама мисс Лин Мин Мэй. Мисс Мин Мэй? Не знаю, как тебе, а мне неловко, что на меня все смотрят. Я не для того надел эту форму. Лучше бы я осталась в плену у Зентреди. Ладно, такое бывает только раз. Не стоит упускать случай. Поздравляю со счастливым возвращением. Большое спасибо. Поздравляю со счастливым возвращением. Да чего же ты красив? Спасибо. Ну-ну-ну. Поздравляем наших героев. Что здесь творится? У них восстание? Без паники, Брон. Это не восстание. Моя голова! Что с тобой? В честь счастливого возвращения наших героев я посвящаю им свое первое выступление. Это наверняка их племенной праздник. Я чувствую, что становлюсь дикарем. Это довольно приятно. Массовый гипноз. Что с тобой, Рик? Ничего, просто свет режет глаза. Robotech shall return after these messages. This monitor shall now return to Robotech.
С возвращением! Как хорошо, что ты вернулась. Спасибо. Говорят, тебя повысили в звании. Мы рады, Лиса. Ну как, приятно быть героиней? Допустим. Давай выкладывай тетушке Клаудию, или ты теперь гордая? А? Да, ты угадала. Так что давай соблюдать субординацию. А по этому поводу можно выпить? Кофе? Спасибо. Поздравляем! Спасибо. Я так рада, что мы вместе. Лиса, я думала, тебе дадут отпуск. Мне здесь лучше, чем дома. Рик, Привет, Рой. куда вы собрались? Что? Куда вы едете? По радио передали, что всех вызывает на общее построение. Это к вам не относится. Вам приказано оставаться в казарме. Мне этого никто не приказывал. Тогда слушай мой приказ. Возвращайся в казарму. Чтобы опять драться в одиночку. Вам захотелось под трибунал за неподчинение? Нет, сэр, ни в коем случае, нет. Я рад, что вы поняли. Разгильдяи никому не нужны. Вот тебе и отдохнули. Корабль противника увеличивает скорость. Какие будут приказания, капитан? Мне не приказано уничтожить их. Продолжайте преследование, а там посмотрим. Мы идем с максимальной скоростью, капитан. Какова реакция противника? Они окружают нас. Они идут с такой же скоростью. Понятно. Кажется, им не слишком хочется задержать нас. Ты права, Лиса. Похоже так, сэр. Мы приближаемся к лунной орбите, капитан. Продолжайте следить за противником. Есть, сэр. Алые эскадрильи призраком подготовятся к взлету. Корабль микронианцев находится здесь. Это значит, на такой скорости он сможет прорвать наш заслон и уйти. Ты что, собираешься спокойно смотреть на это? Что мы можем сделать? Мы не оставим от них мокрого места. Прикажи всем подготовиться к атаке. Ради славы Зентреди и Кайрона. Крейсеры противника пошли на сближение с нами, капитан. Их около 10. Эскадрильи ПВО в воздух. Есть, сэр. Красные эскадрильи призраком. Взлет. Нас атакуют. Боевая тревога. Приготовьтесь к трансформации и поставьте булавочный барьер. Эвакуация закончена, капитан. Приступили к трансформации. Командирам подразделений защиты просьба доложить на мостик. После этой команды все куда-то попрятались. Что это значит? О какой трансформации они говорят? Надо скорее думать, где спрятаться. Секция звездной навигации. 75% трансформации. Секция правого крыла. Трансформация закончена. Началась подача энергии.
По мере приближения к Земле, огромный корабль превращался в мощную оборонную систему. После завершения трансформации крепость была готова к отражению неистовой атаки пришельцев. Противник вошел в зону нашего огня, сэр. Трансформация закончена, капитан. Огонь! Мы должны усилить атаки. Введите резервы. Повреждена секция звездной навигации. Попадание в промышленный сектор. 7-я секция уничтожена. Они могут прорвать булавочный барьер. Что делать? Продолжайте огонь из главного калибра. Поняла. Это конец. Кайрон совсем рехнулся. Что он делает? Кто дал ему приказ атаковать корабль землян? У него нет такого приказа, командир. Какие будут приказания? Нам придется вернуть Кайрона своими силами, идиот. Но если мы разделим наши эскадрильи, мы потеряем преимущество. Противник получил подкрепление. Они подавляют нас числом, капитан. Они вот-вот прорвут барьер. Он еле держится. Что это? Противник отступает по всему фронту. Что она там надумала? Идиот! Кто дал тебе приказ уничтожить корабль землян? Как командующий операцией, я приказываю тебе отойти на исходные рубежи и прекратить наступление. Или мне придется открыть огонь. Капитан, она уже взяла нас на прицел. Вечно она сует нос не в свое дело. Теперь они уйдут от меня. Они уходят. Азония украла мою победу. Но клянусь, мы еще посчитаемся. Ничего не понимаю. Они защитили нас от своих же атак. Мы подумаем об этом, когда вернемся на Землю. Осталось 10 секунд. Истребители еще сопровождают нас, Лиса? Мы входим в атмосферу. Пусть подготовятся к удару. У нас повреждена навигационная система, сэр. Гравитационный контроль вышел из строя, капитан. У нас падает мощность. Сейчас будет всплеск. Здесь прекрасно! С возвращением на Землю! С возвращением! Мы только что совершили посадку в Тихом океане. Капитан и члены экипажа сердечно благодарят всех за содействие, оказанное во время трудного и опасного полета. Сейчас на Земле отличная погода, солнечно и тихо. Поздравляем вас с возвращением домой!
Из него вышел бы неплохой акробат, правда? Возможно. Только посмотри на это небо. Разве можно упрекать меня за это? Смотри, нас, кажется, уже встречают! Казалось, никто не мог поверить, что все происходит наяву. Защитники космической крепости возвратились на Землю, несмотря на непрерывные атаки Зентредии, поставивших своей целью захватить корабль. В нашей следующей серии, после благополучного возвращения космической крепости, капитан Глоувелл вспоминает события 2 последних лет, наполненных эпизодами героической борьбы защитников корабля с армадой пришельцев. Обо всем этом вы узнаете в следующей главе захватывающей эпопеи «Роботек».